Я вітаю вас на парламентському телеканалі Рада. Це програма позиція. І в наступні хвилини у нас в студії народний депутат України Наталія Королевська. Вітаю вас, Пан, вітаю пані Наталію. Пані Наталію, пленарний тиждень розпочинається у Верховній Раді, і як мінімум, одне завдання на одне завдання менше у народних депутатів, якщо говорити про спецпенсії, про пенсійну реформу, тому що уряд прийняв рішення все ж таки з 1 червня. Скасувати виплати із пенсійного фонду, якщо говорити про спецпенсії, тобто на думку міністра соціальної політики, тепер окремий закон не потрібен. Як ви це сприймаєте? знаєте, я була міністром соціальної політики і розумію, як не просто працювати міністром сьогодні в цій ситуації. Но здесь я однозначно не то, что не разделяю точку зрения правительства, не разделяю точку зрения парламента, когда они приняли такой законопроект. Суть его заключается в чем? Что с 1 июня все люди, которые государственные служащие, те, кто приравнены к государственным служащим, а это работники местного самоуправления, это все прокуроры, все судьи, все, кто имеет специальную пенсию, им всем говорят, все, с 1 июня вас будут по какому-то другому закону рассчитывать. А по какому закону, никто не знает. То есть, э, Обычный госслужащий, он платил всегда больше процентов со своей зарплаты. Он больше денег платил в пенсионный фонд. За это ему была и надбавка к пенсии. Да, безусловно, есть несправедливость. Эту несправедливость нужно убирать. Хотите вы прокурорам уменьшить пенсии? Хотите вы там пересчитать пенсии судьям? Так нет проблем. Дайте предложение, давайте его обсудим. Но это же живые люди. Ну нельзя же к ним так относиться, что вот с 1 июня государство больше никому не нужно. Понимаете, следующее решение, которое они с таким же пылом и жаром, с такой же их мнимой любовью, которую они сегодня показывают к людям, могут внести в парламент, это вообще отменить пенсии. Ну, то есть вот до этого шага у них уже как бы нога занесена. Поэтому вот ни в коем случае такое принимать нельзя. Поэтому Комитет социальной политики Верховной Ради рассмотрел тот закон, который был принят, те решения, которые принимала Министерство социальной политики. Мы внесли все члены комитета, это представители почти всех политических партий парламента, Верховную Раду, законопроект, чтобы с 1 июня перенести дату отмены спецпенсии на 1 декабря и до 1 декабря разработать отдельный закон, который бы регулировал справедливую выплату специальных пенсий и пенсий государственных служащих. У вас есть бачнее, будет процедура на сегодня? Я считаю так, что те, кто уже на пенсии, этих людей нельзя трогать ни в коем случае. Те люди, которым осталось до пенсии 5-10 лет и они уже там, отработали более пяти лет на э, госслужбе, уже платили повышенные взносы, их тоже нельзя слушать. И только те, кто сегодня как первое рабочее место идет на государственную службу, уже для этих людей, которые ну, принимают решения для себя, для них можно предлагать новую, новые условия. Но с другой стороны, ну, например, я уверена, что у государственного служащего, у прокурора, у судьи, у военного человека, у врача, у учителя, у соцработника, у бюджетного работника, у работников местного самоуправления должны быть достойные пенсии. Да как и у всех украинцев. Потому что иначе, вот как из этой веревочку сегодня не плести, да, все равно у людей жизнь не улучшается. И то, что там пытаются отобрать сегодня последний кусок хлеба, когда водят налог на пенсію, коли вводять сумашидші тарифи, коли йде така колосальна інфляція, рост цен, і при цьому ще і хотят отобрати у людей пенсію, і не індексують соціальні стандарти, э, то тож так, э, соціальний мир в государстві не сохраниш. По відносно Поэтому... індексацію ми чули заяву голови Верховної Ради, який дав доручення двом парламентським комітетам э, ну, вы, провести уже... консультації з Мінфіном. Так, да. уже провели кучу консультацій. Ну а что тут консультироваться? Ну уже всем понятно. Всем понятно в стране, что на пенсию 800 гривен, на зарплату 1200 гривен при нынешних тарифах и ценах выжить. Невозможно. Точка. То есть индексацию нужно не консультацией проводить, а индексацию нужно делать. И вот э, уникально сегодня в парламенте выступали лидеры фракции Ляшко, выступала Кужель с Батьковщиной. И вот они там рвали на себе рубашки на трибуне и рассказывали о том, что нужно срочно поднять пенсии и заработные платы. Оппозиционный блок готов поддержать их в этой инициативе, потому что мы еще полгода назад, когда принимался бюджет, жестко сказали, что что с этими социальными стандартами страна не выживет. Они нам тогда не поверили. Они проголосовали, они же проголосовали за этот бюджет. Теперь они себя начинают изображать народных героев. А на самом деле получаются народными мстителями, потому что с теми пенсиями и зарплатами, которые они, члены коалиции, назначили сегодня людям, люди выжить не могут. Поэтому однозначно мы считаем спецпенсии этот закон нужно отменять, потому что он парализует работу пенсионного фонда и еще большую несправедливость сегодня породит для наших пенсионеров. Индексация пенсии и зарплат – это сегодня самый главный вопрос повестки дня, который должен быть в парламенте. И, к сожалению, его на этой неделе нет а потом опять неделя будет перерыва, а там уже и на каникулы депутаты уже путевок себе накупили, поедут отдыхать, и тем самым людей могут бросить до осени с этими нищенскими пенсиями и зарплатами. Поэтому позиция оппозиционного блока – это отложить всю вот эту билетристику в парламенте, и тут э, не совсем актуальный э, сегодня вопрос обсуждается в парламенте кого лишать мандата кого не лишать uh -huh. это знаете опять политические игрища это чтобы людей отвлечь, отвлечь сегодня от тех колоссальных социально-экономических проблем, которые есть в стране и которые той бездарностью правительства сегодня, к сожалению, не решены и даже не предоставлен план их решения. Поэтому мы настаиваем, у нас есть план, наш пакет законопроектов оппозиционного блока, все зарегистрировано в парламенте. Не можете свои написать, голосуйте наши. Хотите свои, Ми готові присоєдитися, готові підтримати, хто дайте людям пенсії зарплати. Наскільки реально, на вашу думку, провести індексацію, яка вона може бути об'єктивна, тому що в країні війна є дефіцит пенсійного фонду, про це всі знають. І ще, будучи на посаді міністра, це питання воно актуальне і сьогодні. Безумовно. Наскільки, Без Наскільки? На 10, от... на 15, на 20. Я готовий вам привести дві цифри. А, от нам да, сьогодні постійно говорять. Нет денег, да. Ну, и мы понимаем, конечно, нет денег, потому что все предприятия закрываются, экономика в кризисе, рабочие места сокращаются, задолженность по зарплате в стране колоссальная, такое не было, да, последние 10 лет в стране. Ну, в общем, серьезнейший кризис в стране, да. Денег нет. Когда мы смотрим, а куда деньги тратятся, те же есть, их мало, да, но они же есть. Вот, например, Европейский вал строит премьер. Ну, вот он строит. Себе памятник нерукотворный, то есть он решил вот построить что-то красивое, я так понимаю. Вот европейский вал, он стоит 4 миллиарда, и он регулярно финансируется. Во время Великой Отечественной войны наверняка такие валы, это были ну, правильные такие оборонные сооружения. Я не военный, я ну, не готова сказать, что правильно это или нет. Я понимаю однозначно, что если наших сегодня учителей, врачей, пенсионеров, переселенцев, людей с ограниченными возможностями, афганцев, чернобыльцев, наших ветеранов, пенсионеров, сегодня не дать возможности им себя накормить хотя бы, хоть как-то выжить, то никакой европейский вал нам не поможет. Это первое. Это 4 миллиарда. Второе. Этот парламент, которому все некогда пересмотреть зарплатные пенсии, выделил. Приняв закон о декоммунизации, в законе не предусмотрено, а если посчитать, что нужно, чтобы реализовать этот закон, то нужно потратить 15 миллиардов гривен. Вот только два проекта европейский вал, и декоммунизация, они стоят 19 миллиардов гривен в нашей стране. А 19 миллиардов гривен этого достаточно, чтобы сегодня каждому пенсионеру, каждому госслужащему, чтобы людям сегодня. Поднять на 500 гривен в месяц каждому зарплату и пенсию. Это мало, это немного, это небольшие деньги. Но все-таки полторы тысячи гривен пенсии в данных условиях ⁇ это лучше, чем тысяча гривен. И это хоть какая-то поддержка сегодня для каждого социально незащищенного. А у нас сегодня уже все люди в стране стали социально незащищенными, к сожалению. Понял, давайте поговорим про... Переселенців про е, тимчасово переміщених осіб, як мови законодавства їх називають. Власне, ви були в Донецькій області в Слов'янську. А як ви виглядає е, картина зсередини? Які відчуття, наскільки люди там задоволені чи не вдоволені реакцією парламенту законодавчої реакцією на сьогодні? Що треба зробити? Знаєте, мене звісно, дуже радує, що Славянськ він... Он... Потихонечку, да, но восстанавливается и забывает э, тот ужас, который пережили все жители Славянска год назад, э, когда была оккупация славянская, когда шли бои за Славянск, когда погибло много мирных жителей, военных, э, простых людей, детки. И сегодня Славянск возвращается к мирной, и стабильной жизни. И люди, знаете, они... Очень положительно настроена. У них уже есть надежда, уже появляется какая-то вера в завтрашний день. Но очень хотелось бы, чтобы ко всему к этому еще и государство, сегодня правительство тоже об этих людях помнило не только моменты праздников или когда дни памяти, а чтобы выполнило свое обязательство перед этими людьми. Как мы помним, еще в прошлом году было выделено 300 миллионов гривен на восстановление разрушенных территорий, контролируемых Украиной, на компенсацию мирным жителям за разрушенные дома, потерянное, утраченное имущество. Но, к сожалению, прошло уже тоже больше полугода, а деньги так никто и не получил. То есть принимаются разные постановления правительства, придумываются разные отмазки, какие-то причины. Но, к сожалению, все, что восстановлено. Это восстановлено благодаря волонтерам, благодаря местным жителям, меценатам. Как-то местные советы пытаются там потихонечку решать свои проблемы. Мажоритарные кандидаты, депутаты, которые на местах знают проблематику и привлекают как-то ресурсы, инвестиции. Но этого, конечно, недостаточно. Потому что без государственной поддержки, без решения этой проблемы на государственном уровне вопрос решить нельзя. Поэтому мы настаиваем мы зарегистрировали постановление, мы сделали обращение и на президента, и на премьера, что хотя бы те 300 миллионов, которые уже больше полугода назад были выделены, отдайте их сегодня людям. Дайте возможность подготовиться к зиме. Вот рядом со Славянском есть такой поселок Семеновка. Семеновка была, в принципе, снесена с лица земли. И жители Семеновки прошлую зиму реально ночевали, жили в землянках. Они выкопали себе землянки, поставили буржуйки и как-то пережили зиму. Если сейчас не помочь людям восстановить жилье, переселить как-то людей, организовать этот вопрос, то, к сожалению, в следующую зиму люди опять уйдут в землянка. Но нельзя, когда в 21 веке, когда в нашей стране люди остались один на один со своими проблемами. Поэтому мы категорически сегодня настаиваем, чтобы был, профи, была профинансирована эта программа, чтобы она была очень прозрачная, чтобы не дай бог там ни одна копейка не ушла куда-то в сторону, чтобы было понятно, какие именно объекты, чтобы они именно общественными советами были утверждены и как можно быстрее, чтобы до осени были восстановлены. Есть проблема Вот вы сказали, что есть 300 миллионов, которые уряд э, выделил, но пока еще не профинансировал. Питание, э, как выглядит общее вот, э, ощущение и самом населения? От є загальна картина, є е, дані статистики: 50 тисяч е, переселенців вже звернулися до державної служби з питань зайнятості. Наскільки цим людям на сьогодні складно чи чи навпаки не складно знайти роботу? Як на них реагують? В Принципі на роботу роботи сьогодні нереально. як. переселенцу, да так и любому человеку, который у себя дома сегодня живет, потому что более 800 тысяч предприятий закрылись у нас за последний год. Малый и средний бизнес сворачивается. Крупные предприятия, конечно, они и разрушены экономические связи, и, к сожалению, у нас так и не заработало соглашение с Европейской ассоциацией, и даже оно заработает, у нас нет необходимых технических стандартов сегодня. Поэтому проблем очень много. И Найти работу сегодня в стране в принципе нереально. Лицо безработицы сегодня это молодежь и женщины. Потому что то, что мы настаивали, дайте женщинам возможность уходить в 50 лет на пенсию. Сейчас кризис, женщина не может найти работу. Если у нее есть работа, она до 60 будет работать, хоть копейку в семью заработать. А если ее нет, то вы человека сегодня просто толкаете на голодную смерть. К сожалению, этот вопрос так и не урегулирован. И также процедуры упрощенные, которые нужно было принять в момент кризиса по трудоустройству, по поиску работы, по работе с работодателем, поддержать работодателей, дать им где-то льготный кредит, дать им сегодня возможность привлечь инвестицию, государству отрегулировать вопрос государственных закупок, чтобы поднять товарооборот. И опять же, что важно, поднять людям пенсию и зарплату, чтобы у них хоть чуть-чуть поднялась покупательская способность, чтобы они тут же хлеб, молоко, масла вы не могли купить это же ведь наши заводы производят чтобы наши предприятия работали на внутренний рынок но к сожалению этого тоже как мы видим не происходит такая же катастрофическая ситуация сегодня происходит с переселенцами надо вздуматься у нас миллион триста переселенцев из них 52 тысячи людей это люди с ограниченными возможностями более 160 тысяч это дети а 750 тысяч это пенсионеры и вот это самые незащищенные люди в основном смогли переехать, чудом переехать сегодня с неконтролируемой территории, под обстрелами, рискуя жизнью. Они переехали сюда, к нам в Украину, у них такие же украинские паспорта. А у нас что не день, то правительство придумает. Сначала придумали, ввели пропуска, чтобы люди не могли выехать. Потом они взяли, придумали регистрацию потом отметку миграционной службы, потом, что к ним милиционер там, или работник миграционной службы имеет право по домам ходить проверять, потом эти пособия, чтобы его назначить, и надо пройти семь кругов ада. Но зачем же так издеваться над своими людьми? Но ведь еще ни одна страна в мире, ни одна, не стала сильной, процветающей, уважаемой страной, если эта страна будет издеваться над своими самыми незащищенными людьми. Но, в принципе, людьми. линия размежевания, она же должна будет контролирована с боку государства. Что... Да, безусловно, ага. никто просто, не говорит. Процедура о да, том, что нужно э, сегодня дать возможность людям с оружием находиться в любой территории. Конечно, нужно контролировать, чтобы не дай бог не оружие, не дай бог люди там с плохими намерениями, не дай бог там террористы, еще чтобы не дай бог сегодня не попадали э, в центр мирной Украины. Это безусловно, контроль должен быть, мониторинг должен быть. Но поверьте, вот, когда я приезжала на эти Блокпосты, да, и смотрела, как это все происходит. Когда я приезжала в зону С и в Сватово, я смотрела, как там выдаются сегодня пропуска. Ну, пожалуйста. Ну, но ведь сегодня ну, вся страна знает, что, к сожалению, там есть и элементы коррупции. Что, к сожалению, эта процедура очень непрозрачная. Что она не всегда соответствует реалиям сегодняшнего времени. Есть у человека украинский паспорт. Есть у человека украинский паспорт. Все, выехал, отсканировали паспорт, проверили человека. Проверили, что он там с собой ничего не вез, не дай бог. Все, пожалуйста, он украинец. Все. Какие к нему могут быть вопросы? Хотите дополнительный контроль? Пожалуйста пожалуйста, тогда оборудуйте специальной техникой, чтобы в режиме онлайн вы могли человека принять, все, что необходимо выяснить и дать возможность спокойно человеку двигаться. Но нельзя сегодня создавать каждый раз говорю, вот эти барьеры. Для тех, кто туда смог приехать, сегодня создают барьеры внутри страны. Тех, кто там остался сегодня, они не могут спокойно выехать, потому что ну, процедура оформления пропуска сложная, а те, у кого и там, и там, то есть они не могут по-человечески даже общаться. А ведь люди сегодня возвращаются туда на неконтролируемую территорию, и возвращаются почему? Да потому что здесь они не смогли себе найти ни работы, ни жилья, ни понимания, не оформить нормально. Не собі ніякої допомоги. І пам'ятаю, що люди від безвихідності сьогодні винуждені їхати. А ти хочеш повернутися, ти ще й пропуска в придачу нет. Ну, это вот дуже несправедливо і дуже неправильно. Пані і... Віталію, дозвольте на завершення ще одне питання. От ви сказали, що люди там, в принципі вони проукраїнські налаштовані, вони, можливо, там частково не підтримують українську владу, але вони. Нуру розумію, що вони українці, і ви озвучили дуже багато проблем, маса проблем. Це питання і соціальної політики держави. Власне, як ви вважаєте, от е, вибори, місцеві вибори, коли от парламент вже готовий схвалити закон про вибори, відкриті списки на цій території? Вибори вони можуть відбутися, тобто люди оберуть ту владу, яку вони на сьогодні хочуть. Смотрите, во первых Uh, у меня такая позиция, да? если у человека есть украинский паспорт, то неважно его место рождения и его место прописки. И то, что сегодня отдельные политики заявляют, что нужно выстроить частокол, да, что нужно там максимально разделиться, да, что нужно вот как-то украинцев поделить нас по сортам, я категорически это не поддерживаю. Люди, они украинцы. Мы все одинаковые. И э, степень нелюбви к сегодня к правящей коалиции в парламенте, к правящим партиям. Это совершенно не может быть правом члена коалиции, говорить тому, кто его политически не поддерживает, настоящий он украинец или нет. Вот это, я считаю, недопустимо. Недопустимо сегодня какие-либо высказывания о том, что Луганск и Донецк – это какая-то не такая Украина. Это такая Украина, это одна Украина. И по-другому быть не может и не должно. И мы сегодня должны реализовать Минские соглашения. И там четко все прописано. И по местным выборам, и по вопросу интеграции, и по взаимодействию, и о том, как мы сегодня должны туда выплатить социальную помощь и социальные пособия. Сегодня в Луганске и в Донецке, неконтролируемых частях, осталось 114 социальных учреждений. Это психиатрические больницы, дома престарелых, детские дома. Это более 8 тысяч людей, которые не получают никакой социальной помощи, которые сами в основном не передвигаются и которые в свое время наша страна, Украина, не смогла вовремя, наша власть, организовать эвакуацию этих людей. Поэтому мы сегодня должны защищать этих людей, мы должны создать все условия, которые у нас есть, максимально организовать и подготовиться к местным выборам и сделать все, чтобы восстановить мир, нормальная жизнедеятельность и нормальное сегодня единство в нашей стране. Это наша задача. Я вам дякую за разговор. Спасибо. Для начала, что сегодня разом с нами була народний депутат України Наталія Королевська. Залишайтеся з нами. На все добре.